Печи и камины из талькохлорида очень популярны в нашем северном регионе. И это неудивительно, ведь за счет большой массы, порой более тонны, такие печи остывают на протяжении 12, а иногда даже 24 часов. Но и на этом преимущество данных печей не заканчивается. Вы когда-нибудь были в помещении, где тяжело дышать? Это происходит из-за конвекции, которую создает печь. Это как воздушный вентилятор. Печи из камня нагреваются продолжительно. За счет этого конвекция у них практически отсутствует. Воздух в помещении остается свежим, и вам не придется часто проветривать помещение. Еще один минус конвекции, что тепло поднимается снизу вверх. Получается, наверху у вас большой объем теплого воздуха, а внизу холодного. Камень же нагревается равномерно. Сначала он прогревает воздух, а потом потолок и стены. За счет этого воздух в помещении долго остается теплым. У меня дома 3 детей, и я, как любая мама, переживаю за их безопасность. Корпус печей из талькохлорида нагревается в пределах 70-80 градусов, и, как вы понимаете, можно не переживать, что они обожгутся о печь. Тепловое излучение талькохлорида совпадает с человеческим, поэтому тепло от камня кажется бархатисто мягким и расслабляющим, как от любимого человека. Примеры готовых объектов с печами из талькохлорида вы сможете посмотреть на нашем сайте Community и в социальных сетях. Мы делаем бесплатный 3D-рисунок вашей будущей печи или камина, чтобы вы могли посмотреть, как это будет выглядеть на вашем объекте. На выполненные работы мы заключаем договор. У нас 4 салона в Санкт-Петербурге, куда вы можете прийти, посмотреть выставочные образцы и проконсультироваться. А если у вас остались вопросы, пишите их в комментариях. С вами была Юлианна. Пока-пока!